Сегодня нашей своей презентации ты за спевал нечья Может, уже и разбавляешь украинскую? Ну, я, конечно, понимаю и чуть-чуть могу говорить. Но говорят, что я пою без акцента. Мы же в школе учились. В деревне у нас очень много было на Байкале с Украины, кто еще с войны остался. Ну то есть говорили на украинском. А кстати, с детства я слышал. Песни и у меня с детства песня не Мисична. Как зараз доставался Кейва. Чем летів вы потягом, потеком. Сважаючи на то, что авиасообщения между Украиной и Россией больше не есть и прямых перелетов не Через Молдавию перелет. Но я хочу сказать огромное спасибо людям, которые работают в аэропорту. Вот таможня все отнеслись с пониманием. Даже помогали, uh, никаких uh, каверзных ситуаций не было, никаких лишних вопросов не было, все очень корректно, достойно. А все мы живые люди, понимаешь? Мы снимали клип, до Киева 18 часов, а сейчас сколько добиралися, когда летіли на презентацию? Ну, очень долго мы добирались, очень долго добирались. Если надо было бы еще дольше, я все равно приехал бы. Много-много клипов, и большинство из них снимали саме у Киеве. У Киеве приемнее работать, приемнее, чем в Москве. Я очень хочу работать в Украине, очень хочу дружить. Понимаешь, когда э, родственники, одноклассники, коллеги, э, друзья, как мы можем не общаться? Вот скажи, вот как я могу с тобой не общаться? Вот как? Вот как я могу тебя вычеркнуть из своей жизни? У меня такие воспоминания, давай поженимся у нас будет ребенок, и будем показывать везде. Надо отметить вашу замечательную шляпку, ваш замечательный образ. Потому что я все-таки дизайнер, моя первая профессия. Запикайте пиздец, пиздец крутая. То у вас яйца на голове и гнезда, то у вас корзина. Сейчас вот вижу, это вообще очень красиво. Вот, наверное, сегодняшний Головной убор у вас лучше всех. Вот хочется верхняя шоколадная у тебя откусить. У тебя самый яркий образ из всех телеведущих. Я даже помню все твои костюмы, все твои шляпки. Я помню все, все твои луки. Я, как мы ходили на шопинг? Я как глиста В корсете. Давай этот еще. Мне под трусы подходят. Ну как? Еле в лес. Я поношу тебе дам потом. Ти мене хоть любиш трохи, ти хоч хоть... любить. Люблю. Поэтому, як я можу сказати, що ми з тобою, значит, по каким-то обстоятельствам більше не общаемся? До свидання, не можу так сказати. Твого сина ми пам'ятаємо маленьким хлопчиком, але за цей час він виріс і перетворився на дорослого хлопця, який вже одружився, розлучився, вже встиг з тобою посваритися, можливо, встиг вже й помиритися, які у вас зараз стосунки. Діти зараз слухають. Но делают кардинально все по-своему. И, конечно, у нас разногласия. Я же изначально был против этой свадьбы. Я ему говорил, ты как женишься, если ты ее не любишь? Вот как ты женишься? Жениться надо по любви. Хорошо, а если у вас дети родятся, а ты ее не любишь, ты же уйдешь, а она и так из, из большой семьи, она там восьмой ребенок. Там их, у них детей много. Да еще родится ваш. И куда она с ним? Закончилась история. Закончилась тем, что, как я говорил, так и есть. Сегодня идет свадьба. Мы, конечно же, против. Мы не поехали. И на следующий день звонок из той деревни, где а, жила невеста, училась. А, ее там а, близкие, кто ее знает, кто там в деревне живет, рассказывают, как вы могли позволить своему сыну жениться на малолетней проститутке. Вот как. А я говорю, как ей-то всего-то 18? Они она с 11 лет уже вовсю, там, столько пострадала ребят уже. Вот, знаешь, моя ситуация. Мне надо что, на второй день после свадьбы позвонить, все это рассказать? Да он меня еще больше бы ненавидел. Поэтому я набрался терпения, я не стал звонить. Я думаю, раз уж мне сделали такой звонок, как может быть, и ему позвонят. Сын разлучился с тею, девчонок? Он на четвертом месяце уже понял, что он не сможет с ней жить. И он пришел к выводу, что надо развестись, пока не поздно. Она не дала роспись на заявление, уехала к себе. И теперь там человек, и нам люди стараются с ее стороны, стараются, чтобы они помирились. Но он не хочет, это уже понятно.